Elite Direta. Станок с приводом. С проблемой. При вращении какой-то непонятный звук. Что-то постукивает. Сейчас буду разбирать, попутно чистить, мыть от пыли и от парафина, излишек парафина. Ну и посмотрю, в чем же проблема. Станок разобрал. Количество пыли внутри, конечно, приличное. Откуда исходит звук, пока что непонятно. Буду сейчас все это вычищать и, скорее всего, дальше разбирать, чтобы выяснить, в чем проблема. Скорее всего, вот в этом ролике. Но непонятно точно. Так что, ну тут, в принципе, есть возможность разобрать, так что буду пробовать. Как-то так. Станок максимально разобрал, помыл все детали, почистил сжатым воздухом, выдал всю пыль, накопленную годами, которая за пару лет, точнее, накопилась. Теперь все чистенько, красиво. Осталось обратно собрать. А тут столько было пыли, целый слой. Это вообще... Да и с этого барабана столько пыли вылетело. Вообще я аж обалдел. Звук превращения в итоге был из-за ослабленной гайки. Так как фиксатор резьбы немножко усох, и эта гайка подраскрутилась. Ну вот, когда затягиваешь, звук пропадает. Чтобы не откручивалось, я почистил и добавляю свежий фиксатор резьбы. Ну и как следует затягиваю гайку. Чтобы установить обратно все кожухи, приходится немалое количество болтиков прикрутить.
И все успешно получилось. Превращение, никаких посторонних звуков.